Всем доброго утра. Бульдоги на связи. 24 февраля. Раннее утро. Стою на станции около своей деревни. Надо съездить в Бобруйск. Паспорт поменять. Пришло время. Стою на остановке. Жду поезд. Сейчас должен подойти через минуты 3-4. А вон там вдалеке уже светится. Такой поезд у нас вообще своеобразный. Его называют ковбойский поезд. Там один дизель и один вагон. А еще раньше вагон такой был, как в вестернах, в фильмах. Деревянные сидушки такие. Сейчас уже вроде поменяли. Вон он уже едет. Погода отвратительная, еле дошел. Вот теперь пошла. И, короче, каток. У нас каток. Появился он, освещает. Пойдем гулять? Пойдем гулять? Гулять пойдем? Че молчишь? Пойдем. Мы пошли. Ты такой шустрый. Меня подожди. Ну, успокойся немножко. Не можешь успокоиться. Давно не гуляли, да? Ну, пойдем. Не пойдешь в снег? Уничтожить веточек. Пошли. Пойдем вперед. Пошли, пошли. Вперед. Все, высоко, красный от мороза. Хорошо, что хоть какая-то машина большая проехала. Хоть сделала нам дорожку. Можно прогуляться. А так вообще дороги не было. Ну и чё ты туда поскакал? Попрыгунчик. Скажи, все белое. Даже нечего понюхать. Везде белое. А, нашел свою кучку сена. Нашел кучку сена. На дорогу вышли. Все белое.
Солнце слепит, даже не вижу, что там. На солнце очень тепло. А ночью сегодня было у нас, по-моему, минус 26. Ну что, пойдем? Пойдем обратно, в другую сторону. Так, нет, не нападай на меня. Ты хочешь фотографироваться? Все, я с тобой не дружу. Какой-то грязный. Ну чего вы пошли? Идите на солнышке погрейтесь. Сейчас эти погуляют, потом Диму выпущу. Отдельно, потому что дерутся. Тора сидит. Наблюдает. Все, уже пошли шкодничать. Не хотите гулять, пойду я вас закрою тогда, а то вы мне сейчас нашкодите тут. Это Дима. Дима, повернись. Со своей бандой. Эти вот не такие бандиты. Ну как? Тоже чирикают. Солнышко светит. О, пошли гулять. Дима, расскажи, как у тебя дела? Спрашивают. Как ты поживаешь? Как сопля? Трохи укоротилась, да? Дерешься? А что ты дерешься? Что ты отвернулся? Стыдно? Дим, как дела? Иди поглажу. Иди сюда. Ну, иди уже, не стесняйся. Хороший. Покажи голову. Вон тоже голова побитая. Дерутся. Майку. Сколько плоды? Как дела, Дима? Все хорошо? Я уже с Брайсом. Дорожка, мы гуляем. Сейчас прибежит ко мне. Сильно поленится по снегу. Что ты там вынюхивал? Там Саша с утра с работы шел. По той дороге. Сейчас, наверное, по следам его.
Да, тяжело идти. Ничего, полезно. Вылазь оттуда. Пойдем назад. Брайс. Пойдем. Только по снегу, иди на дорогу, провалишься. Вот отбежит сейчас, собьет меня. Отстань! Не надо! Танк. По снегу не ползай, бегай по дорожкам. Сейчас полез. Иди вперед. Иди. Пошли, пошли. Это кошки стоп. Прайс. Что ты свистишь? А! По ноге! Конь! Пошли, иди вперед.